Решили немножко себя привести в форму. И поехали в гидропарк на турнички. Но опоздали на метро. Толя, вообще-то мы опоздали из-за тебя. Я пропускал женщину вперед. Эта женщина закрывала метро. Ребята, есть идея? Давайте я спою песню, у нас будет деньги на такси. Давай звезды не похожи. В них бьется далеко живой огонь. Еще один обычный вечер прошлый. А с ней он... Эй, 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 это же наша шляпа! Я все равно спел бы лучше, чем вы. Парни, парни у меня идея. Давайте мы выложим нашими телами слово «хелп». Нас увидят и спасут. Ты думаешь, три лежащих тела посередине гидропарка кого-то удивят, да? Сыночки, проведите меня на по остров. Так, бабка, уходи отсюда, нам сейчас не до тебя. Ну тогда я разденусь прям тут. О, о, я уведу ее. Слышишь ты? Слышишь ты? Это ночные гидропарковские гопсики. Они реагируют только на звук. Что же мне страшного? Они ходят с баянистом. Цепирожене! это Чие цепирожене? Сирожене! Чие цепирожене? Сирожене! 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 Смотри, это что, маршрутка? Бежим! Стой! Это же летучий богданец! Когда ты в него сядешь ты не выйдешь десять лет, меня так друг пропал. О боже, что он делает? Он ест птенцов? Он начал рифмовать слова. Протуха, кентуха. Богданец, что с тобой? Нога затекла. Мне нужны пропащие души. А где мы найдем на гидропарке ночью пропащие души? Когда Это уже наш последний шанс. Я отчаялся, я отчаялся. А что делает интеллигентный человек, когда ему нечего терять? Правильно, читает Трое. Все, кто отчаялся, на сцену. нас. Все сопровождалось смехом, а я сидел и плакал, ведь умер Чехов, умер Чехов, умер Чехов. Когда мне плохо, я водку не кушаю, я закрываюсь, и мозг послушаю. слушаю. Не а покидают мысли, не подумайте, традиционно смысл. Он нормальный, он нормальный. А мой брат с пацанами, уходя вечерами, говорил, пошли в с нами, в с нами, в с нами. В и вот мы на сцене, нормальные парни. Снимать, что спортивка, мы и так гарни. Сегодня финал, сезона закат. Весь год был на сцене. <связывается>